случайно в этом мире, не зря мы в эту жизнь пришли. Но сможешь ли ты так красиво прожить ее без фальши лжи? Ты прыгни в эту красоту, как будто бы с трамплина. Разбейся об осколки тьмы, умри и тут же живи. И спи в глоток живой воды, ты жадно пьешь родник живой, губами вечности касаясь, и сам себя ты воскрешаешь. Ты дважды заново рожден, и царство мы не побежден. Ты станешь светом, когда познаешь сам себя. Не бойся ты, шагни в себя, исследуй сам себя. Ведь там святилище твоей души. Там царство света, возможность эту не теряй. Иначе жизнь твоя кажется пустой. Наполни ты ее водой живой. И той волной, а камень разбиваясь и заново рождаясь, и брызги капельки воды, ведь это смех твоей души. Стремятся к звездам, ведь они познать хотят всю прелесть высоты полета в космос. И к свету мчатся сквозь миры, но свету звезд холодный. Они так высоки и далеки, как будто звездная туманность. Смеются над тобой они, что не коснутся их тебя с земли. А ты свой свет душе зажги, и солнце сам себя упусти. Пусть светит вечно святилище твоей души. Еще одно стихотворение. Вы мне не назначайте тех лет, которых я не прожила. Я буду жить и наслаждаться. Я буду жить всегда в ваших сердцах и в ваших мыслях. Я в ваших душах навсегда. И вашей верой я подпитана в искусстве. Искусница ведь я. Ведь жить красиво — это целое искусство. Владею им сполна. Хотите, я вам свой секрет открою, как жизнью можно управлять. Всего лишь дверь я в прошлое закрою, а в будущее и не стоит открывать. А жить хочу я настоящим, чуть-чуть лишь поверну я время вспять. Взаймы хочу у жизни взять ту радость, что когда-то потеряла. Не поняла, не оценила и не сберегла. Она обиделась, ушла, рукой лишь помахала, а напоследок прошептала. Не возвращай меня, не надо, я в прошлое уйду, так надо. А ты живи сейчас и здесь, а радость новую роди. В себе найди ключи от радости души, ты свет себя впусти. И каждый краешек своей души ты освети моментом. И в радости свой миг ты проживи!